Настоящую баню на борту рейса Анталья-Москва. Открывайте дверь, говорите стоп своему этому пилоту. В салоне не работали кондиционеры и вентиляционные системы. Температура поднялась до 45 градусов. Эти кадры прислали очевидцы на сайт нашей программы «Мобильный репортер». И в таких условиях люди были вынуждены находиться более 40 минут. У одного ребенка случился приступ астмы. И только температура воздуха начала опускаться, когда самолет взлетел. При этом пассажирам не раздавали даже воду.